Метель кричит, как зверь, протяжно и сердито. Не запирайте вашу дверь, пусть будет дверь открыта. Не запирайте вашу дверь, пусть будет дверь открыта. И если ляжет дальний путь, нелегкий путь, представьте, дверь не забудьте распахнуть, открытой дверь оставьте. Дверь не забудьте распахнуть, открытой дверь оставьте. И, уходя в ночной тиши, без лишних слов решайте. Огонь сосны с огнем души в печи перемешайте. Огонь сосны с огнем души в печи перемешайте. Пусть будет теплою стена и мягкою скамейка. Дверям закрытым грош цена, замку цена копейка. Дверям закрытым грош цена, замку цена копейка.